Здравствуй, мой дорогой маленький дружочек. Сегодня бабушка прочитает тебе сказку «Теремок». Бабушка купила очень интересную книжку, в ней много маленьких сказок. И теперь каждый вечер мы будем с тобой читать сказку за сказкой. Садись скорее удобнее, и мы начинаем наше чтение. Сказка «Теремок». Бежит мышка по полю, видит, стоит теремок. Кто в теремочке живет? Кто в невысоком живет? Никто не ответил. Отворила мышка дверь, вошла и стала жить. Скачет лягушка-поскакушка, видит теремок, домик. Кто в теремочке живет? Кто в невысоком живет? Я, мышка-нарушка, отвечает мышка. А ты кто? Я, лягушка-квакушка. Пусти меня. Иди. И стали они жить вдвоем. Бежит зайка, увидел теремок. Кто в теремочке живет? Кто в невысоком живет? Я, мышка-нарушка. Я, лягушка-квакушка. А ты кто? А я зайка-побегайка. Ушки долги, ножки коротки. Пустите меня. Ладно, иди. Стали они жить втроем. Бежит лисичка, спрашивает, кто в теремочке живет? Кто в невысоком живет? Я, мышка-нарушка. Я, лягушка-квакушка. Я, зайка-побегайка. Ушки долгие, ножки короткие. А ты кто? Я лисичка-сестричка. Лизавета-краса, пушистый хвост. Пустите меня. Иди, лисушка. Стали они жить вчетвером. Бежит по полю волк. Видит теремок. Спрашивает, кто в теремочке живет? Кто в невысоком живет? Я, мышка-нарушка. Я, лягушка-кваквакушка. Я, зайка-побегайка. Ушки долгие, ножки короткие. А ты кто? Я лисичка-сестричка, Лизавета-краса, пушистый хвост. А ты кто? Я волк-волчище, большое ротище. Пустите меня. Ладно, иди, только смирно живи. Стали они впятером жить. И вот бредет медведь, бредет косолапый. Увидел теремок, заревел. Кто в теремочке живет? Кто в невысоком живет? Звери все испугались, задрожали. Я мышка-нарушка. Я лягушка-кваквакушка. Я зайка-побегайка, ушки долгие, ножки короткие. Я лисичка-сестричка, Лизавета-краса, пушистый хвост. Я волк-волчище, большое ротище. А ты кто? Я медведище, тяпыш-ляпыш. И спрашивать не стал, дверь ему не пройти, полез наверх. Закачался, затрещал и развалился теремок. Едва успели выбежать мышка-нарушка, лягушка-квакушка, зайка-побегайка, ушки долгие, ножки короткие, лисичка-сестричка, Лизавета-краса, пушистый хвост, волк-волчище, большое ротище, а медведище тяпыш-ляпыш в лес ушел. И на этом наша сказка заканчивается. В следующий раз мы с вами прочитаем сказку о ежике
До скорых встреч!